Всем привет, друзья, коллеги! Сегодня понедельник, новый рабочий день. Меня зовут Дима. Мы живем и работаем в городе Пинске. Это Республика Беларусь, Брестская область. Мы приехали на объект. Вот, привезли кирпич. Вот. Этот кирпич у нас будет использоваться на наружных стенках в камине и дымоходе. А этот используем филипский. Так как тут уже трубы уже есть, с него сделаны, мы будем использовать на трубу наверх крыши. Крыша очень высокая будет, вот смотрите. Вот нам лестницу надо будет поставить в то место, но как будем делать, я вот сниму, покажу. Сейчас я в дом зайду и покажу это место, где мы будем делать. Сейчас идем в домик. Тут еще аккуратно залезу. Так. Эдик уже прибирает, чтобы нам было хорошо и приятно работать. Вот здесь будет у нас стоять камин на этом месте. Камин очень интересный такой. Вот. Выйдет труба, тоже на втором этаже. Сейчас покажу на проекте. Вот такой примерно будет камин снизу. Ну, я тут как бы просто и разукрасил деревянные полочки в разные цвета, чтобы лучше представлять саму структуру, как будет выглядеть. Низ будет в белом цвете. Скругление будет и начинаться от края угла. Не будет как бы втоплено, будет с края угла, чтобы было все вместе. Вот. Выделение будет с коричневого кирпича, а также низ. Вот. Что у нас еще тут будет? Вот. То же самое, стеклянная будет стоять дверца, вот я как раз и на ней снимаю. Вот. Тоже будет и вырезаться сами эти вот пилястры, вот. Опорные колонны под деревянную верхнюю полочку. Ну, что-то такое интересное получится. Ну все, оставайтесь на моем канале. Вот. Ждите продолжения сегодня или завтра. Мы снимем то, что мы сделали, и вам покажем. Все, пока. Всем снова привет, вы на моем канале. Вот, мы на сегодня сделали основание под камин, положили 4 ряда, положили с этой стороны 2 кирпича и с той стороны 2 кирпича. Также солили сплошную монолитную плиту. Потом будем отрезать вот так вот кирпич 2,5 сантиметра, и потом будем сюда клеить на арочку. Красиво. Вот. И потом эти стены, как вы ранее видели на проекте, будут и шпаклеваться, и краситься в белый, в бежевый цвет. Все. Всем пока. До завтрашнего дня. Оставайтесь с нами. Всем привет, друзья, коллеги. Сегодня вторник. Вот. Мы уже решили снять видео вечером, потому что как бы сделали, может быть, мало, но для нас это как бы вполне достаточно. Что мы сегодня сделали? Мы сделали из нержавейки короб, который держит нашу стеклянную дверцу. Также усилили крепление, которое ее будет держать проволокой, и сверху еще поставим сюда гвоздь. Проселим отверстие и заведем уже наружную кладку. Также и изолировали стенку податливым картоном с фольгой и выложили часть топки. Вот, сейчас вам покажу, как он получается. Вот так он выглядит. Вот. Ну все, всем пока. Завтра будет праздник еще. Заказчик решает, или будем завтра уже работать или нет. Ну все, до встречи. Всем привет, друзья, коллеги. Сегодня среда, вот, вечер. Мы уже собираемся домой. Вот. На сегодня мы тоже закончили работу. Выложили угнетенный контур. Вот, часть уже сделали зуб. Вот, зуб сделали. Зуб получается выше дверцы. Почти на один ряд, это на 5 сантиметров выше. Вот. Всю стенку мы обернули
базальтовым картоном и с фольгой. Вот здесь вот фольга. Здесь положили на перекрытие шамотный блок. Вот. Это очень хорошо, удобно. Вот наш зубик. Вот и здесь уже пойдет наша труба. Вот в том отверстие. Говорили нам, что привезут уже четверг или пятницу гильзы. Вот, мы также все будем ставить, делать загильзовку трубы. Вот. Ну, так вот у нас получается. Сняли мы опалубку, вот, где заливали наше перекрытие. Вот так вот выглядит. Вот. Я думаю, на сегодня мы поработали хорошо. Завтра уже выложим внешние стенки и будем перекрывать нашу дверцу. Вот. Перекроем, и все в порядке будет. Ну все, всем пока, ждем четверга. Всем удачи, пока. Всем привет, друзья, коллеги, сегодня четверг. Я вам покажу, вот как перекинуть вот этот уровень сюда, или как будет проще, чтобы не мучиться и долго не думать. У нас получается дверь стоит в уровень. Я вот беру, что-то считаю, вот, у нас положено здесь 5 рядов, 1, 2, 3, 4, 5. Я беру, отмеряю отсюда и до края дверцы. У нас получается 23 сантиметра. И отсчитываем здесь. 1, 2, 3, 4, 5. Тоже ставим шпулетку и меряем. Получается то же самое. 23. Ну вот так вот и переносится размер. Оставайтесь с нами. Сниму вечером. Мы на сегодня закончили уже работу. Выложили уже выход в нашу трубу. Вот. Сегодня привезли нам с Минска эти трубы. Вот, я отвез к Знецу, чтобы он к штырьку приварил шарик и также заглушку на гипсокартонный короб. Вот. Эти гильзы идут овальные, вот, в трубу 5 кирпичей. Вот такие трубы будем делать тоже за гильзовку, чтобы было правильно. Вот. Но так получается. Также сделали ниши под наши пилястры. Здесь будет такой шарик круглый, и от него плавно переходит на увеличение. И будет здесь ложиться деревянный карниз, который переходит в полочку деревянную, которая вот здесь вот ляжет, будет лежать. Мы сделаем уже трубу, и уже после этого будем делать боковые скругления, вот такие вот, и туда они пойдут. Вот. Так получается. Ну все, всем пока, до пятницы. Всем спокойной ночи. Пока. Всем привет. Сегодня пятница. Дима ложит трубу. Вот. Поднимаемся наверх, на второй этаж. Вот где Дима. Всем привет! Работаем. Вот так вот выглядит гильзовка трубы в 5 кирпичей. Получается труба не круглая, а овальная. Вот. И также мы ее утепляем. Вот. У хозяина остался утеплитель и с фасадом. Мы такими кусочками, стоит целый мешок, и мы утепляем. Все, работа. Дима выложил на втором этаже трубу. Сейчас 9 часов вечера. Сейчас покажу вам там вечер таки. Вот он где сховался. О, Дима где.
Дима. Всем привет, друзья, коллеги, сегодня пятница. Вот, мы привезли нашу трубу, которую я вчера завозил и кузницу. Здесь стоит поворотный шибер. Вот. Потом здесь будет короб, станет. Вот. Сегодня выложили мы трубу. Это на первом этаже мы ее начали класть отсюда. И все у нас получилось 66 рядов. Это 330 кирпичей без одного. Я там не доложил, потому что не хватило глины. Сейчас мы поднимемся на второй этаж. Вот такая труба получается. Так, мы идем на второй этаж. Вот тоже здесь вот положили трубу. Вот она идет. Оставили зазоры по 3 сантиметра и положим базальтовый фольгированный утеплитель, который используем в чугунных топках. Вот. Сейчас поднимаемся на чердак. Чердачное помещение. Вот, мы идем. Здесь еще хозяин будет делать этот пол. Он тоже уже начал. Вот, поднялись. Вот, мы закончили на сегодня, потому что уже на улице поздний вечер. Вот, и нам осталось уже в понедельник, будем здесь прорезать в кровле отверстие и вставлять гильзу и дальше продолжать кладку. Вот. Как я говорил, без одного кирпича мы положили. Мы на сегодня закончили. Вот. Всем приятных выходных. Оставайтесь на моем канале и заходите в мою группу в Одноклассниках «Печное дело». И кому будут интересны мои контакты, они будут в описании под видео. Все, всем пока, удачи!